Всем привет, с вами Tomplane. В этом видео я заполню чехарду в My Singing Monsters на остров Янтаря. Мне туда осталось засунуть, по-моему, одного фанглера. Вот у меня как раз есть фанглер, высечь, Янтаря, инвентарь и волк, как мы видим, 2 из 3. Вот такой вот, в принципе, инвентарь у чехарды. В принципе, легкий достаточно. Вот, ну что, давайте будем заполнять ее. Высечь искру жизни. Хобана. Твой сосуд готов к превращению в яйцо и инкубации. Отправиться на остров Янтаря. Конечно, отправиться. Еще спрашиваете еще. Так, грузится, грузится. Вот наша чехарда. Хобана. Что? Раз, два, три. Инкубировать. О, красота. Давай. Хобана. Чехарда. Так, сколько она будет? 1 день 16 часов. Так, давайте еще куплю уже следующего янтарного. Я думаю, это у нас будет Карнидут. Как вам идейка? По-моему, хорошая. Блин, Карнидут, турбочайка, Карнидут, турбочайка. Давайте Карнидута все-таки купить. Красота. Заодно посмотрим сейчас свой инвентарь. Так, постой пока здесь вот. Хобана. 15 дней. В принципе, успею. Ого, у него инвентарь. Так, 1 комок, 5 фангера, 2 лаватеки, 20 мечерога, 7 осьмидубов, ничего себе, 1 винкер, 1 избалалист, 1 тугорог, 7 зерномехов, 4 цветака, 4 губки, 1 колючка. В принципе, нормальный инвентарь, за пару дней заполню. Ну а с вами был Tomplane, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока!